Белфорд Камин представляет. Здравствуйте! В этом ролике мы вам покажем монтаж топки польского производителя, фирмы Kratky. Модель топки Надя 14, угловая, с гильотиной, топки этого производителя, а также других. Вы можете легко найти на нашем сайте. Монтаж топки будет недалеко от славного города Серпухово, в деревянном, двухэтажном доме. Все необходимые материалы и инструменты доставляем на объект вместе с топкой. Стальная топка Надя – это большая угловая топка с гильотинным подъемом. Размеры топочной камеры позволяют сжигать дрова длиной до 50 сантиметров. Топка имеет дополнительную защиту. Аккумод – это материал, который продлит срок службы вашего камина. Угловое стекло, способное выдержать температуру до 800 градусов, обеспечит красивый обзор огня, которым вы сможете любоваться каждый день. Итак, начнем наш монтаж. Первый этап. Намечаем место будущего дымохода. Замеряем и чертим места будущих пропилов. На втором этаже. Разбираем основание пола и контролируем процесс. В нашем случае пропиливаем лобзиком основание потолка под наши параметры дымохода. Тут надо быть предельно осторожными и не повредить несущие конструкции. Осталась небольшая проблема в том, что если пускать дымоход по прямой, то в районе потолка он будет упираться все в те же, несущие конструкции. Устраняем проблему, пуская дымоход в изгиб. Измерив все габариты, стандартные конструкции подгоняем под наши размеры. Изгиб дымохода создадут две трубы на 45 градусов. Закрепляем их хомутами. Трубы дымохода скрепляем с изоляцией перекрытия между первым и вторым этажом, которую мы сделали сами из металлических направляющих, теплоизоляционного материала суперсилы суперизола, теплоизоляционных плит из силиката кальция. Металлические балки распиливаем по размерам будущей конструкции. Далее, свариваем их, чтобы придать нужную форму. Делаем все на совесть, так как из них будет состоять наш каркас коропа. Окрашиваем. Цвет черный. Это спасет ее от коррозии. Покрывать каркас будем суперизолом. Распиливаем его на необходимые части. Скрепляем их. Устанавливаем на нужное место. Скрепляем. Напомню, наш дом полностью деревянный, что предполагает его усадку со временем. Поэтому все крепежи к стене сделаны с учетом того, что стены будут со временем садиться. После того, как мы изолировали стену суперизолом, можем поставить нашу топку на ее будущее место. По задумке дизайнера, расстояние между стеклом топки и полом должно составлять 40 сантиметров. Ставим нашу топку на нужную высоту с помощью бетонных блоков и ножек топки, которые регулируются по высоте. Снова перейдем ко второму этажу. Выпиливаем окно для дымохода, вслед за основанием.
Необходимо избавиться от утеплителя. Затем избавляемся от нескольких кусков черепицы. И вот у нас появилось не очень красивое отверстие от метеорита. Не беда. Здесь устанавливаем такую же, как и между первым и вторым этажом, изоляцию перекрытия. Соединяем все трубы и переходим к следующему этапу, который займет почти 8 часов работы. Облицовки дымохода и топки суперизолом. Раз за разом измеряем, пилим, намазываем, устанавливаем, закрепляем. И так повторяем эту процедуру, пока полностью не закроем топку и дымоход. Мастику наносим на плиты, чтобы они плотно соединились с каркасом и устранили все мелкие зазоры, которые могли образоваться при спиливании. С левой стороны нашей конструкции будет прямоугольная ниша для дровницы. Оставляем ее открытой и также облицуем ее суперизолом. Работы на втором этаже закончены. Также, вы могли заметить, что с края нашего коропа у нас имеется небольшой выступ из облицовочных плит. Это не дизайнерское решение, а техника безопасности. Так как топка у нас угловая, и жар будет распространяться и на угол стены деревянного дома. На данном этапе наша работа подошла к концу. Осталось установить элементы вентиляционных решеток и кровельные элементы, но это после того, как заказчик окончательно определится с дизайном. Забираем наши счастливые лица вместе с инструментами домой. До новых встреч!